Продуктів. Отож, не корисні поради, але корисна еврика. Корисну еврику побачили в ефірі. А просто зараз даємо можливість привітатись нашим гостям, які так само прокинулися разом із нами, і завітали до нашої студії зранку. Доброе утро, мене зовут Роман Кірченко, благотворительний фонд щасливий Ребенок». Доброе утро, мене звуть Сергєнка Константин, магазин «Велотурист», Федерація спортивного туризму Запорізької області. Тож что расскажите, пожалуйста, какой из проектов может заинтересовать наших зрителей, что в э, часом планується планируется сделать? То есть над чем вы э, На данный момент наша команда работает над двумя проектами. Это создание первого запорожевого веломаршрута на острове Хортиса, который будет начинаться от Мамая, идти вдоль дороги. До музея и разворачиваться обратно и идти э, обратно по лесной части до э, Мамая. Вот. И вторая такая вот э, не менее интересная вещь, которую мы сейчас уже фактически внедряем в жизнь. Это программа School Bike. Э, хочу и могу ездить в школу на велосипеде. Э, это программа, которая которую разработала команда велотурист совместно с ребятами, которые проектируют велосипеды, совместно с ребятами, которые проводят велошколу, образовательную программу. Это программа, которая, над которой, значит, прежде всего, это хочу и могу ездить в школу на велосипеде, да? А никогда это мы... чудесно, дети хотят ездить на велосипеде. Ну, как показали наши соцопросы, да, то есть. То более э... значимая часть на детей, действительно, сведомо хочет э, заменить э, транспорт, на ось, на, на самонавало транспорт. Экологичный транспорт, конечно. Ну, э, есть. Э, тут, наверное, вопрос больше к родителям. Какие родители это в себе видят? Как... Бывает, кто-то позволяет, кто-то не позволяет ездить на транспорте. Бывает, отвозят детей в школу, бывает, привозят. Есть дети, которые ученики, да, которые живут на близком расстоянии от школы, то есть в соседнем дворе. Да. Есть те, которые живут в другом районе. Есть ребята, которые живут среднеудаленно от школы. Вот. Так вот, смысл в том, чтобы э, не только поставить, э, в, ну, вот, скажем, в школах велопарковки, да, просто ну, вот, хотите ездить, нет, к этому вопросу нужно подходить со всей ответственностью. Э, мы разработали программу до 14 лет и после 14 лет. Это факультативные курсы э, по изучению правил дорожного движения велосипедиста э, этики езды на велосипеде правилам использования велосипеда и так далее вот собственно э, программа а также разработан велосипед который оптимально подойдет для передвижения в школу то есть велосипед который отвечает требованиям э, доступный в цене универсальный надежный э, стильный но современный От і наша задача, наша задача нашої команди це производство, інвестора під производство велосипедів для школьників. Але ж дітям певного віку потрібен якийсь супровід, наприклад, припустимо, хтось із них дійсно когось, комусь просто не дозволять самостійно добиратись до школи. Чи буде якимось чином це забезпечено? Ну, Чья акция плануется в тело это в життя? Прежде всего, прежде всего нужно думать э, о безопасности. О безопасности на дорогах. Для этого нужно проводить обучающие семинары, обучающие факультативные занятия. Для этого должно быть грамотно оборудовано место в школе, чтобы велосипед не украли просто-напросто. Вот. Для этого э, нужно совместное действие, то есть команды, да, которая вот э, этим занимается совместное действие с э, директорами э, школ и ну, работниками школ. Вот. вопрос э, на какую категорию это рассчитано? Ну, скажем, э, если мы будем иметь 10 человек, которые будут ездить в школу на велосипеде, это будет их потребность, а мы сможем ее удовлетворить, сможем это воплотить в жизнь, это уже будет победа, вот, а там посмотрим. Благодейный фонд «Счастлива дитина» каким-то чином співпрацює, чи долучается до этого проведения? Да, конечно. Дело в том, что у нас, кроме, скажем так, наверное, первично известных программ, например, по помощи больным детям, помощи детям-сиротам, семейному устройству детей. Есть еще и туристическое направление детское, оно называется клубок. И оно включает в себя в том числе и покатушки на велосипедах, которые мы проводили и совместно с велотуристом и с другими клубами. Это поездки в города экскурсионные. Конечно, такие мероприятия где-то как-то организовываются в школах, но мы стараемся, ну, чаще всего это проводится через турфирмы, мы стараемся тоже сделать и спорт, и путешествия, сделать доступными. То есть для того, чтобы, то есть этот проект, он не является каким-то коммерческим или направленным на зарабатывание денег. Он, скажем так, порожден и развивается для того, чтобы привлечь в спорт, привлечь в туризм как можно больше детей. И на наш взгляд это поможет вообще воспитывать и нас самих, не только тут, как говорится, да, вот дети там наше будущее, мы и сами тоже свое будущее. И помогает воспитывать и как детей, так и нас самих в любви к родному краю и вообще в любви к друг к другу, к уважению. Потому что, ну, сам по себе туризм, он предполагает, скажем так, некоторую Замкнуті отношений, в которых нельзя. Тобто, йдеть где-то группа, не там одному человеку сказати, ой, ребята, я не з вами, да, кудись вийти. Це допомагає людям учиться общаться і сближает людей. Тобто це спільна акція. Яким чином взагалі вирішили об'єднатися і щось подібне влаштувати? Ну, на даний момент. Вообще речь идет о такой задумке, идее создания центра развития активного отдыха. Центр развития, мы его еще называем украинского А Аудор это собирательное понятие, понятие, которое объединяет в себя все виды активного отдыха. То есть, там, вот. И принцип работы этого центра, принцип работы это вот, как, тоже современное слово коверкинг. Коверкинг – это работа под одной крышей. Это, ну, все мы понимаем, что сейчас довольно сложные времена идет там война. Здесь в Запорожье самое лучшее, что мы можем сделать, это объединиться, это объединиться вокруг создания спорта и культуры. Он вот конкретно мы высвещаем именно направление аутдор, направление активного отдыха, которое хочет и просится тоже развиваться. У нас мечта построить, вот как у нас есть манеж Запорожсталевский, там, там где представлены олимпийские виды спорта, у нас есть мечта построить и привлечь внимание к проекту Центра развития. Активного віддиха, тобто такої мані, тільки заточені під екстремальні види відпочинку. Спортивний туризм, спортивні да, велосипеди, скалолазання, каяки, що ну, можна з цим придумати. Наскільки Запоріжжя цього потребує і наскільки активно як на вас це сприйметься? Ну... Чи відгукнуться, чи відреагують от жителі на такі акції? Это, наверное, как э, как подавать, потому что на самом деле э, это такой же вопрос, как э, нужна ли э, нужно ли людям здоровье, да, нужна ли людям, в принципе, наверное, ну, там любовь. Это, э, скажем так, направления, которые э, они есть вообще э, сама жизнь. То есть, конечно, человеку, э, если мы там, да, будем проводить опросы насколько вы можете вовлечены там, да, быть сегодня в тот или иной вид спорта. И если у нас нету, ну, скажем так, да, если у нас нету бассейна, у нас мало пловцов очень. Их, ну, им неоткуда взяться, потому что нету бассейна. И мне кажется, точно такая же ситуация и с центром, да, то есть сейчас есть люди, которые, ну, но у нас есть там люди, которые научились плавать в реке, грубо говоря, да. То есть у нас есть люди, которые идут наперекор отсутствия инфраструктуры. Мы хотим э, сделать такую Інфраструктура це не только об'єкти, це, навіть, мабуть, розвитку культури спорту в целом. Для того щоб сама среда, она будет уже порождать таких людей і втягувати їх в себе, і розвиватися вместе з людьми. Важливу справу, робити. Дякуємо вам за це і спасибі, що завітали до студії, розповіли про акції та про заходи, якими займаєтесь. Ну а усіх глядачів запрошуємо мандрувати і вирушаємо до Шевченківського гайку.